В моей душе стоит распределитель, щиток с переключателем в боку. И вы найдете, если захотите, свою дорогу к этому щитку. К нему вы осторожно подойдете, переключатель щелкнет в тишине. И вы тогда, конечно же, поймете, что ничего не знали обо мне. Польется музыка торжественно, красиво, откуда-то из самой глубины, сплетаясь с хором птичьих переливов и вместе с ароматами весны, вольется свет в душевную обитель и детский смех восторгами звеня. В моей душе стоит распределитель, который спрятан даже от меня. Когда о чем-то надо говорить, а я устал, и не могу себя перебороть, и не могу приговорить уста, слова на звуки, как дрова колоть. О чем-то надо говорить, но, Боже мой, какой неблагодарный этот труд, растрачивать свой внутренний покой и ясно понимать, что не поймут. И я, как в вате, в созерцании тону, улыбкою стараюсь покорить, словам предпочитая тишину, когда о чем-то надо говорить. Опять природа куролесит, резвится в зелени листовой, то, словно прячься от молвы, дождями небо занавесит, то вдруг, как спицы золотой, пронзает тьму лучом надежды, и, сбросив мокрые одежды, чарует дивной наготой, и снова краски в пятнах света сменяет матовый туман, как легкомысленный обман непредсказуемого лета. Вот и дождались, дожди начались, хмурое небо, туманы и грязь, над огневающим дереве слизь, до ручейков вездесущая вязь, смотрит сынишка на осень в окне, что-то притих, на себя не похож. Вдруг неожиданно, словно во сне, папа, а ты никогда не умрешь? Вдохновение. Вдруг сколыхнется, задрожит едва заметная тревога, и тонкой струйкой побежит волнение вспыхнувшего слога, как будто из небытия, сломав печати и запреты, забыв, что в этом мире я, мне шепчут мертвые поэты, их голоса, сливаясь в стон, звучат сильнее сердца стука и падают со всех сторон, как пепел выжженного звука. Ранняя осень, поры осенняя неизбежность опять преследует меня, сменив восторженную нежность на грусть задумчивого дня. Среди чарующих томлений я узнаю ее черты и в перемене настроений, и в постоянстве красоты еще легки и безмятежны прикосновения теплых струй. Но первый вестник вихрей снежных ее прохладный поцелуй. В молоке разлитом звездочки видны, с краешком отбитым блюдечко луны, робкий и покорный мир в моем окне, как котенок черный ластится ко мне, гладит сон ресницы нежной рукой, как ночная птица кружится покой, и, забыв напасти суетного дня, засыпает счастье в доме у меня. Ты только на мгновение оглянулась, и с таинством заглавного листа внимание твое меня коснулось лишь уголками чувственного рта, и все, как будто молния сверкнула, скользнув холодным светом. Без тепла ты не зажгла и не перевернула, и даже за собой не позвала, но почему-то хочется стремиться куда-то ввысь, туда, за облака, где что-то вдруг со мной должно случиться,
что не случилось, видимо, пока. У бумажного листа было поле белое, и стремление, и высота чистая и смелая, не осталось и следа. Все перелопатели, голова моя беда, и слова предатели ищут что-то не спеша. Только, как мне кажется, не осмелится душа, тело не отважится, друг без друга им никак, друг у друга пленники, и смеется сердце враг, и глаза изменники, но упрямы, как всегда, горе-изыскатели, голова моя беда. И слова предатели. Дантесовские времена. Зло только ждет, с чего начать. За выстрелом у черной речки не сразу встали в злую рать дымов сигнальные колечки. Но с ружьями наперевес уже выстраивались роты, когда расстреливал Дантес стихов несложенных пустоты. Какое злое ремесло, какое страшное начало того, что в нас не проросло и в новом дне не прозвучало, отпечаталось в свинце, искорчившись от жгучей боли, отобразилось на лице, помимо разума и воли. А нас он даже не спросил, не соизволил, был не вправе, а может быть, не подходил к своей блистательной оправе, из-за кого же вы дрались? Жизнь – это подлость и измена, все к лучшему. И ты смирись и преклони свое колено, а он не принял этой веры, и это не его вина, что набегает, как волна, и даже в пушкинские эры, дантесовские времена. 50 и 18. Ищу глазами многоточие, а вижу точки, хоть умри. И ты зовешь меня по отчеству, и я сгораю изнутри. И все менять не обязательно, любовь, наверное, права. Но цифры я черчу старательно, а получаются слова. Жизнь лишь слегка года подправила, и вроде все в моих руках. Но мы одни и те же правила твердим на разных языках. Причитание у детской колыбели. Ой, ты свет мой, сыночек, крошечка, губки круглые, щечки гладкие, кабы можно было в окошечко счастье выкликать, долю сладкую, да с собою взять ту сторонушку, где заботы, забавы детские, где любовь чиста, вся до донышка, и родник, душа молодецкая, там закат, рассвет, ночи длинные, все задумки, мечты могучие, ох, отрели там соловьиные, а снега какие скрипучие, только жизнь не мед, а изменится. Что там меч героя былинного? Не везет, а гонит, не ленится, а дорога длиннее длинного, через гору обрывом кручую, через реку да бродом илистым, до пустыни сухою, жгучую, не простым путем, а извилистым. Жизнь свое возьмет, отыграется, то слезой берет, то дубиною по спине, по бокам катается, мутит душу болотной тиною, а мужик все терпит, горбатится. Оторви да брось, а не кается, не спихнешь с горы, не покатится, а затронь до смерти и кается, сила силушка распотешится, боль усталость зальется с надобнем, а с похмелья так впору вешаться. А похмелиться больно надобно, самосад душа поискурится, а заглянешь вглубь, что темны леса, коли в бой идет, молча хмурится, а рубаху рвет, так до пояса жизнь, голубушка, жизнь пристойная, цвета макова, корня сорного, пожалей его недостойного и прими его непокорного.